Более тысячи голов дойного стада составляют золотой фонд животноводства дочернего предприятия Ильи Чагра Умань, реконструированные фермы, ухоженный скот. Но так было далеко не всегда. Возрождение сельского хозяйства на землях Черкащины началось с приходом Ильичевских инвесторов. Это был 2005 рік. Эти помещения все стояли разрушены, без крыш, без вікон, без дверей, ничего тут не было. И в 2005 году, 28 серпня, взяли наше господарство в квітні місяці, а 28 серпня були завезені перші нетелі у эти приміщенні. Ну, это была велика радость и для нас, и для села, потому что это стали снова рабочие места, люди пришли на работу. Сегодня, по истечению трех лет сотрудничества Ильичевских металлургов и Уманьских аграриев в четырех агроцехах дочернего предприятия Ильич Агроумань» сконцентрировано 4240 голов крупного рогатого скота. Есть современный доильный зал реконструированной фермы. По результатам работы за 2008 год средний показатель надоев по хозяйству составил 4881 литр молока. На фуражну корову. Якщо брати тваринництво, то ми маємо найбільше корів у ДПІЛічагру по району це 560 голів. Тим більше, вовись, недавно було закуплено ще 60 метрів, високопродуктивних. І я думаю, що ми будемо працювати і це ще не кінець. М -м. По надоях теж можу сказати, що одні з найкращих в районі. А до ярки второго агроцеха, что на территории села Тамашовка Уманьского района Нина Козерец и Оксана Стрижевская надоели более 7 тысяч литров молока на фуражную корову. Ничего необычного в своих показателях Нина и Оксана не видят. Говорят, это результат общих усилий. Это не от нас залежит. Там же много нужно посеять. И дождь треба, и погоду треба треба посіяти, треба убрать, треба засілосувати. Це ми вже ми доїм. О, а якщо чесно, то Навед нас это все залажь. Кармам в дочернем предприятии Ильича Аграума не уделяется особое внимание. В каждом агроцехе работает собственный комбикормовый участок. Кроме того, на протяжении трех лет в молочном скотоводстве используется монокорма. Как результат стабильные удои. На 30 граммов по сравнению с прошлым годом выросли и суточные привесы крупного рогатого скота и составляют 579 граммов. Словом, делается все, чтобы каждый гектар сельскохозяйственной земли был эффективным и приносил отдачу. Ми господаруємося самостійно, але це не означає, що ми самостійно повинні приймати неправильні рішення і під прикриттям комбінату, не виробляти ту продукцію, яку повинна віддати наша земля. Ми навпаки стараємося самостійність повинна проявитися у виробництві. Щоб ті питання, які сьогодні виникли в день кризи на комбінаті, не, не додати ще нашою аграрною фірмою. Вікторія Кашманова, Олександр Шишман для програми Собиття дня.